прилетел, а потом опять прилетел. Который раз уже? Раз уже 6-й, 7-й так делает. Да, это прилетает. Почему так? А что она хочет, я не понимаю. Она по птичьи не умеет. Может, это ее птенчик? Это птенчик. Но птенчик этот. Не кричи. Он маленький. Там еще какая-то птичка летает, Ильдар. Почему она так в окошко? Уже у нас 6-й, 7-й, какой уже, даже 10-й раз она так прилетает и делает. Я не понимаю, в чем причина. Кто может объяснить, почему так птица в окно прыгает? Я бы сказала, потому что муж сказал, что может быть у нее птичий грипп. Слушай, еще воробушек здесь прилетел, Ильдар. Она вот пугнула. Странно. Ильдар. Воробушек прилетел, сел на этот вот, на перила, она вот погнула. Слушай, она не улетает, она уже на протяжении сколько? Уже 2 минут вот так вот прыгает и прыгает. Не открывай, Ильдар, пожалуйста. Шторку не открываешь, что не делал. Почему он так делает? Может, это у нее птенчик? Посмотри, Ильдар. Кто птенчик? У нее птенчик, может, куда-то попал. Там прилетал воробушек. Сел на этот, не рядышком, она взяла его спугнула. Странно, да? Странное поведение птицы непонятное. Ну, 100 раз прийти, чтобы она те шторы. Надо это делать так. Нет, Ильдар, она сейчас улетит. Ну, опять прилетит. Или надо мяукнуть. Не, ну, я не понимаю причину, надо понять причину, что случилось. Смотри, там еще вон, видишь, другая прыгает внизу, видишь? Воробушек. Все, улетит. 100 раз, кто будешь через 100 смотреть?